Дженнифер Псаки покидает свой пост из Госдепа, уходит на повышение в Белый дом. Там она возглавит департамент по коммуникациям. Чем запомнилась Псаки в роли представителя государственного департамента, расскажет наш собственный корреспондент США Александр Кристенко. На проводы ПСАКИ журналистов пришло много, хотя обычно телезрителям об обстановке здесь сложно составить что впечатление. В официальную хронику попадает только съемка со стационарных камер и с определенных углов. Так что это редкие кадры. Если не за сценой, то совсем близко от нее. Это весьма необычный ракурс. Вот из этой двери представители госдепартамента выходят на ежедневные брифинги и вот по такому звездному коврику проходит подиум. С привычным 40-минутным опозданием появилась Дженнифер Псаки. Сегодня в Бордовом, но без буз Брифинг последний. Я опечалена, говорит Псаки. Предполагаю, что и нашей аудитории ее будет не хватать. Мы спросили, что Джен будет вспоминать о России. Uh, most, uh, Какой момент, связанный с России для вас самый запоминающийся? Мой самый запоминающийся момент, я могу сказать, что один из таких моментов, когда я работала над соглашением по химическому оружию, мы очень быстро вернулись в США, спустя 36 часов, мы работали очень плотно с делегациями, и сейчас 100% всего заявленного химического оружия вывезено из Сирии. То есть это был успешный итог нашего совместного сотрудничества, и мы надеемся на успешный итог наших переговоров по ядерным вооружениям. Это тогда в подарок вы получили розовую шапку. Ушанку. Моя розовая ушанка сейчас у меня дома, и она переедет со мной в Белый дом. Розовую ушанку Псаки подарили российские дипломаты, сказав, что она поможет ей цитата согреваться и оставаться модной в зимнюю американскую бурю. Все это было за месяц до Украины. Во время госпереворота и год после Псаки почти ежедневно рассказывала об американском видении ситуации в Киеве. На последнем брифинге вновь ошиблась. Теперь в произношении фамилии олигарха Коломойского. Невольно напоминая о том, благодаря чему прославилась. Это про газ. Как вы все знаете, природный газ транспортируется по газопроводу из Западной Европы через Украину в Россию. Ой, ну, то есть наоборот. Это про непризнание США референдумов в ДНР и ЛНР. Избирательные карусели, привлечение к голосованию детей, заранее отмеченные бюллетени, волеизъявление за тех, кто не пришел, и даже голосование на участках в Москве и Петербурге. Извините, может я просто невежда, но я впервые об этом слышу. А что это такое избирательные карусели? Честно говоря, я это прочитала, но тоже не знакома с этим термином. Но это не имеет отношения к голосованию детей. Это не значит, что все они сидят на лошадках и движутся по кругу. Мэтт, мне кажется, это имеет несколько иной смысл. А это фрагмент об американских доказательствах участия российской армии в конфликте на Юго-Востоке. Джен, а что именно было рассекречено на этих снимках? Мне надо еще раз на них посмотреть. Там была информация от наших собственных источников, которая впервые была предана огласке. Это же коммерческие спутники, правильно? Это не спутники, шпионы США делали эти снимки. И мне кажется, они не были изначально засекречены. Надо будет перепроверить, что именно было засекречено. А это про попавшие в интернет секретные переговоры замгоссекретаря Виктории Нуланд во время Майдана, которая отправила Евросоюзу Союз куда подальше. Здесь тоже оказались виноваты русские. У меня нет других данных о происхождении видео. Запись относительно новая, но именно русские писали они и продвигали ее в интернете. Впрочем, символ внешней политики США Джен Псаки улыбается и не комплексует. Она и с будущим мужем познакомилась, когда тот спросил дорогу, а Джен отправила его не туда, окончательно запутав. Покинула брифинг зал, Псаки все же в бусах и с деревянным украшением. Подарок эфиопского журналиста. Вашему ребенку понравится, предположили коллеги, и угадали. Беременная Джин Псаки сообщила, что ждет девочку. Здесь ошибки вроде быть не должно. Джен Псаки переезжает из этого здания Госдепартамента в другое, в Белый дом, буквально 500 метров отсюда. Там она будет курировать всю информационную политику администрации Барака Обамы. Несмотря на то, что должность эта не публичная, Псаки пообещала, что время от времени продолжит комментировать вопросы внутренней и внешней политики США. Александр Христенко, Филипп Дубровский, Елена Соколова, Американское бюро вестей.